Марина Цветаева, ни краской, ни кистью. Ни краской, ни кистью свет царства его и бесед. Ложь, красные листья, здесь свет, попирающий цвет. Цвет, попранный светом, свет цвету пятою на грудь. Ни в этом ли тайна и сила и суть осеннего леса? Над тихою заводью дней, как будто завеса рванулась, и грозно за ней. Как будто бы сына провидишь сквозь ризу разлук, слова Палестина встают, и Элизиум вдруг. Струение, скважение, сквозь трепетов мелкую вязь, свет смерти блаженнее, и обрывается связь. Осенняя седость, ты гётевский апофеоз, здесь многое спелось, а больше еще расплелось. Так светят седины, так древние главы семьи последнего сына, последнейшего из семи, в последние двери, простертым свечением рук. Я краски не верю, здесь пурпур последний из слуг. Уже и не светом, каким-то свечением светясь, не в этом, не в этом ли обрывается связь? Так светят пустыни, и, больше сказав, чем могла, пески и Палестины, Элизиума купола.